Всем привет! Вы на канале Заброшенная Прибалтика. Сегодня мы посетим некогда великий завод ниток, где работало 5000 людей. Прогуляемся по огромным цехам и спустимся в бомбоубежище. А в одном из гаражей я нашел старинные автомобили и самый настоящий танк. Приятного просмотра! Это же самый настоящий танк. Сегодня я нахожусь в городе Даугавпилс. И пришел я на некогда очень крупный и важный завод. Здесь делали химическое волокно. Ну а сегодня часть завода заброшена. И тут, похоже, был пожар. А вот и первый цех. Всего, я думаю, здесь было несколько десятков цехов. А этот цех уже побольше. Завод был построен в начале 1960-х годов. И в лучшие времена здесь работало 5000 человек. Сегодня от самого завода, к сожалению, мало что осталось, так как станки вывезли, часть зданий в аварийном состоянии, а некоторые здания отремонтировали и сдают в аренду. Вот такой контраст. Заброшенное здание рядом с отремонтированными складами. В Латвии, в городе Даугавпилсе, вошла в строй первая очередь завода искусственного волокна. Новому химическому предприятию Прибалтики по праву присвоено имя Ленинского комсомола. Ведь и строила завод, и работает на нем почти исключительно молодежь. 30 часов продолжается процесс превращения порошка капролактана вот в такие тонкие, но очень прочные нити. С каждым днем работники Даугавпилсского завода дают в стране все больше и больше ценного синтетического волокна. Много заброшенных зданий уже снесли. И вот это, похоже, самое высокое из оставшихся. Попробую подняться на крышу. Вообще вот именно заводы химического волокна, как я заметил, очень большие. Я уже бывал в Литве на 2 подобных заводах. Один в Каунасе, видео уже было, а второй в Алятусе.
И все эти 3 завода были очень похожи. Просто здесь уже почти ничего не осталось. Опа. Привет. Тихо, стой. Стой, не кусай! Фу, блин. Я сам испугался. И собака меня испугалась. Просто я никак не ожидал увидеть собаку на заброшенном заводе. Она еще и побежала на меня. Я думал, сейчас укусит. Предпоследний этаж. Вау! Вот это красота! А все вот это огромное здание, главный заводской цех. Вид с крыши, конечно, ошеломляющий. Видно практически весь город. Что ж, отправлюсь поискать заводское бомбоубежище. Надеюсь, смогу его найти. Знакомый запах. Запах бомбоубежища. Колеса от грузовиков. Это, наверное, от трактора. Фильтры. И большая гермодверь. Если завод был на 5000 людей, и убежище здесь одно, оно должно быть очень большое. Это, вероятно, залы для укрываемых были. Ух ты! Снова противогазы. Черные и серые противогазы ГП-5. Самые, я бы сказал, популярные. Сумочки в хорошем состоянии, только грязные. И фильтры. Причем абсолютно новые. Запечатанные даже. Вот он, красавчик. Жидкости ИПП-8. В каждом таком ящике 75 штук. И здесь их десятки. Год выпуска 1976.
А это что? Одежда. Причем рукава с такой вот защитой. Впервые такое вижу. Напишите в комментарии, кто знает, что это. Просто одежда или может быть защитный костюм от чего-либо. Здесь может быть еще и штаны есть в этой куче. ГП-4. Целый ящик был с ними. У ГП-4 фильтр был посерьезней. Вообще, судя по вот этим жидкостям, можно предположить, что бункер был построен в середине 70-х. Детские противогазы. Обалдеть. Вот эта находка. Абсолютно новая. Ни разу не одеванная. Детские противогазы. Только зачем они здесь? Дети же на заводе не работали. И в случае чего здесь должны были укрываться только взрослые, по идее. Может, на всякий случай просто они здесь лежат. Еще один зал. Третий. И тоже куча противогазов. Интересные фильтры. Большие. Снова детский. Детали от фильтр вентиляционных установок. И вот такие фильтры. Гермодверь. А, это уже выход. Да. Но убежище, я вам скажу, не маленькое. 4 таких зала. И по бокам еще с десяток комнат. Снова сумочки. Противогазы. Кстати, света нету. Дверь 12. Вау! Тут небольшой склад. Документация. — 2007 год. То есть примерно это все заброшено 15 лет. А это что? Я знаю. Здесь тоже дата 2007.
И это, походу, образцы асфальта. Да. Или асфальтобетона. Возможно, их тестировали на прочность и выявляли лучшее, чтобы потом делать дороги. Весы. Работающие. Телевизор. Таурус. Причем, судя по виду, вообще старинный. Здесь вон только одна кнопка. Может быть, годов из 70-х. Не знаю. Ящики. А, это все те же жидкости. Так, а тут... Очень неприятный запах. Растворитель. Канифольный завод. Очень неприятный запах. Как будто бы такая застоявшаяся краска, гуашь. Вот так пахнет. Жалко, нету года. Это все, получается, старинные растворители. Без перчаток я бы их даже и не брал. Ящики. Снова с какими-то асфальтными породами. Токсично. Пахнет маслом и соляркой. Тут, возможно, был дизель, генератор. А это похоже на бак для питьевой воды на несколько тысяч литров. Радиация. Посторонним вход запрещен. И везде закрыто. Может быть, там еще лежат породы какого-то материала, только радиоактивные. Странно. Впервые такое вижу в бомбоубежищах. Вау, похоже на склад макулатуры. Сколько ее здесь? Целая гора. Причем тут ее еще больше. Полный ангар. Вот это да? Видимо, давно сюда никто уже не заходил. Такой вот полуброшенный склад. И целая куча книжек. Интересно, почему их сюда выбросили? Просто так. Гнить под открытым небом.
Повести монгольских писателей. Ой. Они, наверное, всю зиму тут уже лежали. Да, тонны макулатуры. Гусеницы лежат. Причем, похоже, это гусеницы от танка. Такие крепкие. Явно не от трактора. Колеса. Это все похоже тоже от военной техники. Значит, где-то должен быть и сам танк. Сколько металла лежит под открытым небом. А это очень похоже на двигатель от танка. Какой же он громадный. Двенадцатицилиндровый, что ли? Вот это да. О, это же самый настоящий танк. Гусеницы только сняты. И он довольно так неплохо разобран. Вот это, конечно, находка. А вот так он выглядит внутри. Переключать скорости, что ли? Какие пружины здесь. Вот это да. А вот и сама пушка. Обалдеть. Дуло, кстати, забито чем-то. Интересно, что это был за танк? Какой модели? О, красная звезда, похоже, была. А тут гаражи заброшенные, что ли? Уже явно давно ими никто не пользовался. И стоят две машины. Очень интересных. Вау. Это же победа. У моего деда был такой автомобиль во времена Советского Союза. Мотор снят. И вообще, похоже, стоит она здесь давно. Это, конечно, не капсула времени, но все же. Спидометр до 140. И еще одна победа. Причем это с номерным знаком. И в состоянии чуточку получше. В принципе, все то же, что и в прошлой. Внимание, пробег 961 тысяча километров, что ли? Или 96. Часы какие. Чем-то похожи на Волгу.
21-ю. А вот это уже с двигателем. Внимание, технический осмотр проводился последний раз в 99-м году. То есть уже 24 года эта машина не ездит. Вау! Хотел я уже уходить, но тут внутри гаража еще две машины стоят. Они уже совсем разобранные. Я даже не могу сказать, что это за марка. Мотор снят. По внешнему виду, наверное, что-то из 40-х годов. Протектор такой глубокий. А вот вторая машина сделана из дерева. Это, возможно, был какой-то макет. Или, может быть, машина для гонок, которая должна была быть очень легкой. По внешнему виду тоже из каких 50-х, наверное. Такой у нее небольшой мотор совсем. А вот это очень похоже на двери от самой настоящей чайки. Задняя и одна передняя. Какое крыло большое. Кстати, это какой-то немецкий автомобиль. Что-то по-немецки тут написано, но не могу разобрать марку.